Доброе время всем, всем моим друзьям, моим подписчикам, гостям, кто зашел на мою страничку. Всем, всем доброе время. С Новым годом вас поздравляю. Всем желаю здоровья, процветания, успеха, удачи, благосостояния, благополучия, долгих лет жизни, радости, бодрости, энергии. Счастья, огромного счастья. Ведь мы живем, и мы уже счастливы от того, что мы живем. Представляете? Этого я раньше не знала, а теперь я это четко знаю. Я живу, я дышу, я проснулась утром, я встречаю Новый год, и я уже счастлива. Вот, друзья, как вы встречали Новый год? У меня была мечта, когда я жила в другом городе, где там была настоящая зима, снег, мороз. И мне все время хотелось встретить Новый год на улице, возле елки, чтобы был салют. Вот, ну и шампанское, да, вот, и чтобы вот, чтобы было много людей, вот, вот этого я хотела, я об этом мечтала, но всю жизнь у меня получалось так, что я дома, вот, стол, телевизор, бой курантов, да, и вот в этом году, как мы встретили Новый год, мы дома вот поужинали с мужем и пошли, значит, в парк. Перед Новым годом пошли в парк, там было очень много людей, много там полиции, много-много людей, все такие радостные, вот, пошли в парк. И ждали, когда начнется салют. Я смотрела на лица людей. Мы гуляли, радовались. И я мужу говорю, первый раз я встречаю на улице Новый год с тобой, с любимым человеком, с моим мужем. Представляете, я вот иду такая вся, знаете, вообще люблю, верю в чудеса, верю в волшебство, хотя мне сколько, 51 год. Вот, и начался этот салют. Все там хлопают, кто там свистит, кричит. Ну, короче, все, знаете, в восторге, что Новый год, вот уже. И вот бой курантов, да, я обычно привыкла, мои уши привыкли слышать бой курантов, а в этот раз нету бой курантов. Просто крики, хлопали, восхищались этим салютом. Вот. Я мужу говорю, первый раз в жизни вот на улице. И вот моя мечта сбылась. Это маленькая-маленькая мечта сбылась, что я на улице встретила Новый год и увидела салют, и увидела радостные лица людей. Представляете? Вот. И благодарю Бога, что вот моя мечта сбылась. Маленькая, но сбылась. И вам желаю, чтобы ваши мечты, маленькие и большие, сбывались. Всем добра, всем мира, мирного неба над головой. Пока!